Друзі, вікенд експрес продовжується, і ви знову дивитеся рубрику мікрофон. На цей раз ми завітали до клубу, що є партнером нашої програми, де запитали вас, що для вас було найголовніше у 2012 році, і що ви не встигли все ж таки зробити. лучший вчинок у 2012 році, який для вас був? Ну, наверное, то, что я пережила его, должен был быть конец света. А я тут с вами сижу, я отдыхаю. Я завершила высший учебный заклад, влаштувалась на работу. И это для, для меня было наивысшее достижение. Повысил себя в карьере. Работа. Начало работы. Начало моей карьеры. Дождаться мужа с работы. Я закончила институт. Я поступила в институт. <свист> я рассталась с парнем. Тема будущего – я вышла замуж. Предложение моего мужа – выйти за него замуж. Найти любимого человека и стать ему верной. <свист> это очень важно, тем более возраст уже такой, это очень ценно. Это самое важное. Мои взаимоотношения с молодым человеком – это было самое главное. Приобрел новые знания в этом году. <свист> <свист> и начал заниматься тайским массажем нашел преподавателя, который учился в Таиланде. И теперь я специализируюсь на восточных видах массажа. А что вы пожалуй, но не успели в этом году? Наверное, встретиться с людьми, которыми, которые живут не совсем рядом со мной. Я очень хотела этого, но, увы, мне это не получилось. Мы это замер. Я все успела. Все И успела. На насчет... собирать денег. На что? На жизнь. Не успела пережить конец света. Нарядить елку. Все все сбылось. Все, чего хотела, все получила. близкими. Mm -hmm. Но, в следующем году больше вахт определять моим близким. Выбрать платье на свадьбу. Наверное, найти работу, которая бы доставляла удовольствие и приносила, естественно, доход. Сегодня 22 декабря 2012 года, поэтому я думаю, что мы не успели умереть в этом году, а хотелось бы в некоторые моменты. То, что я планировал, все-таки я успел сделать в этом году.